Написал я картину сегодня. Просто было начало, как стих. Тихо падали белые хлопья, застревая в ресничках твоих. Опускалась зима на дороге, ветер пел, и шептались кусты. Просто были в картине тревоги, просто были в картине мечты. А еще там была неизбежность. Как весна, как журчащий ручей, как в губах растворенная нежность под покровом июльских ночей. Там был лес и багряные платья, и шаги по опавшей листве, мокрый зонт и родные объятия. Я был там, я остался в тебе. Я остался звездою на небе, освещая судьбу для двоих. Я остался в том утреннем снеге, застревая в ресничках твоих.